Андрестация сотрудников ГАИ началась с 8 числа, ну, официально, да, с 9, с 8 числа и заканчивается, и заканчивается до 31 июля. Uh -huh. заканчивается. Первый этап сейчас с 8 по 22 число все проходят, э, сдают экзамены по функциональной подготовке, зачеты по огневой подготовке и по физподготовке и параллельно проходят полиграфы. Второй этап будет проходить с 23 по 31 июля. Это уже будет заседание комиссии аттестационной, и по каждому, по каждому подчеркиваю, человеку будет приниматься решение. То есть процесс идет, но он еще не закончен. Сколько сотрудников ГАИ проходит перед аттестацией? Проходит 504 человека. Больше всего интересует вопрос полиграфа. Прошло мало человек, потому что это процесс долгий, ну как длительный, там на человека по 2-3 часа тратится. Поэтому то, что они нам предоставят, нам пока еще ничем не предоставляли. Это, еще раз подчеркиваю, комиссия МВД. Мы к ней пока отношения никакого не имеем. То бишь, сама переаттестация заканчивается 30 числа, а результаты они еще будут будут. будут. Буду, да, они будут дальше это, да, И до 1 сентября, как написал министр, оно будет объявлено уже. Кто mm -hmm. прошел и количество, и все. Ну, я вам скажу так, что уже, уже порядка 14 рапортов написано на увольнении. То есть есть люди, которые уже сразу. Без прохождения готовы а выходить. Угу. Вот и и это только, а и это 5, только 5 начало. Дней, да.